все нормально. Ты как это, папа, с ним? Реклама. Вам надоело долго сидеть на стриме? Вам ни с кем пить ебаторию? Хотите курить, но стрим ни на кого оставить? Звоните Сапсанычу, только Сапсаныч качественно и только за 10 бутылок Оболоня наполнит ваш стрим контентом. Я так и знал, что Влад для меня купил пиво. Фу, так, но новую колоду я, естественно, собирать не буду.